Как стать богатым? Откуда брать монеты? Где богатство, сокровище? Покажи, расскажи. Это самые популярные вопросы. Мы сейчас по порядку разберемся. Покажу вам 5 способов, как я зарабатываю монеты в FC Mobile. Если я что-то упускаю, пишите в комментариях, как вы зарабатываете момент, монеты. Моменты я знаю, как заработать в жизни, футбольные моменты в равной игре. А вот монеты, Пишите, как вы зарабатываете. Может быть, те способы, о которых я буду говорить в этом видео. Может быть, вы имеете какие-то свои варианты. Всем хорошего просмотра. Ставим лайк, подписываемся. Погнали. Способ номер один. Записываем. Это маскирана. Маскирана это те карточки, которыми мы прокачиваем игроков. 90 плюс для рейтинга. Вот этот способ. Многие знают, многие не знают. Как выгоднее, сколько оценивать и так дальше. Я оцениваю одного маскирана приблизительно 20 плюс миллионов. То бишь, я стараюсь за 20 маскирана 400, через 600, 700 миллионов, если миллиард заработал круто. Что для этого нужно? Смотрите внимательно на экран. Сейчас я вам покажу вырезку с нашего Телеграма. Два варианта, как я на Тюраме и Теренри заработал. Это прямое доказательство. Кстати, вы подписывайтесь в Телеграм для того, чтобы знать про эти моменты, когда какие игроки, когда нужно покупать и так далее. Залетаем в Телеграм. Телеграм Пабло 5 FC Mobile. Смотрим внимательно на экран. Что мы видим? Тюрама купили за 6,3 миллиарда продали 7650 миллиардов на золоте, получили выгоду 6885 чистыми. Всегда учитываете комиссия 10 процентов от продажи, то есть 76 вы продали, 765 10 процентов сняла, получили чистыми 6885. Чистый был 6,3. Вот и считаете, отнимаете от Прибыли, которые получили чистыми, отнимайте закупочную, получаете сумму, которую вы заработали. Заработали вы ее, прокачав Тюрама, купили пустого, прокачали за 19 маскирана на золото. Если качать 19 масиков, кто-то качает по одному, еще дешевле будет. Я на 100% качаю, чтобы там без лишних нервов. Поэтому получаем золото, забираем прибыль. Следующий пример. То же самое в Телеграме. Не забывайте подписываться, следите за новостями. Тут все новости есть. Вот, смотрите. Киренри купили 7 миллиардов 560. Продали на золоте за 9,150. Чистыми 8,235 миллиардов мы взяли. Было 7,560. Отнимаем, получаем. Там приблизительно 600 миллионов мы заработали. То бишь, есть такие игроки, на которых 400 вы зарабатываете миллионов, есть 500, есть 600, есть миллиард могут люди заработать. Это самый основной способ, как с помощью маскирана зарабатывать на покупке игроков. Первое, купили, Второе, прокачали на золото. Третье, продали на рынок. Учитывайте 10% комиссии. И очень важно, перед тем, как продавать, я всегда рекомендую просматривать, если вы на золоте хотите продавать, чтобы там была красная цена. Если есть красная цена, то вы можете сразу его продать, этого игрока, по красной цене. Потому что если все цены синенькие, он может падать, вы можете попасть в просачок. Поэтому внимательно смотрите на цены перед тем, как это все начинать. Перед тем, как покупать, смотрите, сколько он на золоте. Не просто, что он дорогой, как гулит сейчас 8 миллиардов и 20 миллиардов на золоте. Но вы его там не продадите, потому что там все заявки синие, и он будет только там падать и так дальше. Поэтому только так. И сайт Рендерс вам в помощь. Смотрите цены, когда обновляется, тогда и продавайте. Вариант номер один, Масик, закончилось. Поехали далее. Вариант номер два. Закупка игроков под рост цены. Это могут быть игроки под какие-то ивенты, под какие-то задачи. Вы следите за игрой, обратно же следите в телеграме, следите за стримерами, за блогерами, заходите на стримы и в общем понимаете ситуацию, куда движется игра и кто может в дальнейшем вырасти в цене. Возможно, будет какой-то обмен, какие-то игроки в этот обмен нужно будет, надо их закупить. Возможно, например, в данном случае, если мы смотрим ТОЦы, то вот закупка игроков, здесь 490 закупленных игроков. Это те игроки, которые могут э, вырасти. Они вырастают, падают, вырастают, падают. То есть вы находите самую дешевую цену на них, покупаете, приобрести. Самая дешевая тут цена была 36,1. График слева возле каждого игрока есть. 43 он поднимался, сейчас он 42,7, вот такой пик. То есть если вы купили его за 36, продаете за 42, минус комиссия 4 миллиона, получаете там 38, купили за 36, 38 чистыми, 2 миллиона заработали, я все округляю и говорю грубо. Но это один из методов, который тоже всегда работает. И обратно же нужен хороший бюджет, чтобы часть... Вот у меня на счету сейчас миллиард, и в игроки, если эти игроки продать, там еще будет 10 миллиардов, наверное, надо посчитать. Суть в том, что у вас всегда должен быть бюджет, у вас должна быть всегда какая-то, если вы хотите с маскирана работать, вариант номер один, заработка, у вас должен быть бюджет, чтобы купить какого-то игрока и маскирана прокачать. Плюс вариант номер два, параллельно у вас э, идут деньги на закупку игроков. То есть вы не только одним вариантом, старайтесь зарабатывать разными вариантами. Какой-то бюджет стоит у вас на вариант номер один, чтобы заработать, купить, продать игрока, прокачать маскирана. Второй вариант, вы, куп, вы закупили игроков, ждете, что они вырастут. Дальше, если эти игроки вдруг не вырастают, вы покупаете по нижней цене, вы себе прикидываете. Так, если 1250 фрагментов стоит 109 игрок, например сколько будет это стоить, если я закуплю игроков. Например, 100 игроков это 1000 фрагментов, это будет 3,5, если по 35 миллионов покупать, 3,5 миллиарда, значит 1000 фрагментов 3,5 миллиарда, плюс 250 фрагментов я возьму с игры, мне в среднем получится 109 игрок 3,5 миллиарда непродаваемый. То есть, если вы за 3,5 непродаваемого в итоге будете брать Гулита, Ван Бастена, Роналда Зубасика, но он 2000, он не подходит. Или каких-то игроков, которые 1250-1500, жирных игроков, то в принципе и продаваемых игроков можно потом в крайнем случае залить. Если они хорошо вырастают, вы их продаете, зарабатываете, а обратно потом можно закупить по дешевой цене и так далее. То есть всегда можно крутиться, всегда есть какой-то риск, всегда могут не вырасти и так дальше. То есть вы должны эти риски учитывать и понимать, что нету такой раз купил и все, и ты уже супер богач. Нет, надо всегда понимать, что есть риски, но вот это один из методов закупка игроков на будущее, под ивенты, под обмены под еще какие-то моменты всегда можно тут тоже заработать насчет того, как они прыгают. Тут некоторые игроки уже были в районе 50-55 миллионов. Можно было уже хорошо и по 10, и по 15 миллионов заработать с игрока. А тут все. Погнали к следующему, ребята, варианту, как можно заработать. Вариант третий. Итак, вариант номер три. Смотрим внимательно на экран. Это те игроки, которые у меня есть в команде. Чтобы вы понимали, вариант номер три это обмен. Обмен, который на главном экране. Что нам нужно тут иметь? Средний баланс. Первое. Не всегда большой. Можно и средний баланс. Начинать с дешевых игроков. И ограничение это 200 тысяч в день. Смотрите, что я имею в виду. Заходим в обмен. Заходим э, монеты. Выбираем по фильтру. Например, давайте поставим 93. 95 из ваших игроков, которые вы имеете. Вот у меня игроки есть. Смотрите, 95 игроки здесь в обмене стоят по 10 миллионов. Ограничение 200 миллионов в сутки. То бишь, у вас нет раньше этого ограничения не было, и можно было в сутки и по 500 миллионов зарабатывать. Сейчас есть ограничения. В связи с этим ограничением многие люди как раз и не могут нормально зарабатывать на этих обменах. Что вы делаете? Вы ищете в магазине самых дешевых игроков под те или иные цены, которые в обмене. Вы зашли 95-й 10 миллионов. Вы заходите и смотрите у себя в команде. Просто чтобы даже не искать нигде у себя в команде. Сейчас мы пролистаем миллион людей. Так, 95-й. Смотрим. Баджо, 9,7. 9,5. 9,6. Ну вот, например, 9,5. Приобрести. 9550. Вот вы его, если заходите на рынок, приобретаете по красной цене, ставите 9550, ставите на какое-то время, оно со временем купится и так дальше. 9550. Купили за 9550, зашли в обмен, зашли в обмен. Но покупаете количество, не один, а много. Зашли в обмен, фильтр 95 минимум, максимум 95 выбрали 10 миллионов. Вы за секунду, то есть вы купили игрока за 9,5, за 10 продали, 500 тысяч заработали. Раньше не было ограничения и в игре очень много можно было заработать за сутки. За сутки, но не было таких разниц. Там были разницы, могли быть 20 тысяч, 30 тысяч, 50 тысяч, 100 тысяч. Если 150 тысяч ты нашел, то это очень круто. Потому что люди покупали в сутки по 1000 игроков и я в том числе и мы по тысячу игроков автокликером продавали на андроиде ставили чтобы очень много заработать сейчас уже все два игрока ты поставил делаешь обмен сделал обмен все заработал миллион 500 тысяч на одном 500 тысяч на втором миллион у тебя в кармане просто просто ограничение два игрока 20 миллионов у тебя добавилось в ограничении еще можно 180 миллионов. Все. В день 20 игроков. Ну и благодаря нашим ограничениям, если ты по 500 тысяч зарабатываешь, то у тебя получается 10, 20 игроков на 200 миллионов, ты зарабатываешь 10 миллионов в сутки. Вы, кстати, можете в комментарии написать, вот на, на сегодняшний день на ограничениях 200 тысяч, сколько ты зарабатываешь в сутки, если ты это делаешь ты на 95 на 90 каких-то других напиши в комментарии сколько ты зарабатываешь в сутки при, э, при том что у нас есть ограничение 200 миллионов а я потом прочитаю и на каждый ваш комментарий отвечу Последний, четвертый вариант, который я хочу с вами поделиться, это очень простой вариант и всем доступен. Это все наши ивенты, квесты, все прохождение, везде паки, где можно открывать и так дальше. Обратите внимание на паки за кристаллы. Это те паки, которые, где продаваемые игроки те, которых ты можешь продать, вот эти паки тебе, если ты хочешь зарабатывать, тебе надо именно их открывать, там где продаваемые игроки, которые не стоят с обозначением не продавашка, они обычно в два раза дороже, чем не продаваемые, это первое. Второе, смотрите внимательно на экран на сегодняшний телеграм. Обратно возвращаемся к телеграмму, вот сегодня записываю видео, и смотрите, что мне выпадает с ежедневного испытания от А Выпадает мне сегодня горинча 106 кумир за 603 миллиона. Я его продал за 595. Плюс 96 за 15 лямов, 10 тысяч самоцветов. Это на ровном месте. На ровном месте даже такое бывает в игре. И вы, кстати, тоже можете в комментариях поделиться, какой вам самый большой продаваемый дроп выпал в игре самый большой продаваемый, именно продаваемый. Напишите в комментариях, а я потом тоже на все ваши комменты э, отвечу и посмотрю. Друзья, я максимально поделился всей информацией, которую имел. Может быть, я что-то забыл, вы меня простите, поправьте в комментариях. Все, что я хотел рассказать и как можно зарабатывать, я вам рассказал 4 способа. Я оставлю в описании к видео, оставлю тайм-коды, по которым вы сможете пересматривать эти моменты, зарабатывайте, живите богато, стройте классные свои аккаунты, делитесь информацией в Телеграме, тут в комментарии, ставьте лайк и подписывайтесь. До скорых встреч, делимся информацией, помогаем друг другу и любим жизнь. Ваш Поблито.